самой молодой школе города Костерева исполнилось 45 лет. Первые лица района – десятки учителей, школьников и выпускников. В Костеревской школе номер 3 сегодня особая праздничная атмосфера. Образовательное учреждение отмечает 45-летний юбилей. За годы существования школа стала трамплином в мир науки, искусства и творчества для сотен талантливых учеников. Действительно, 45 лет для истории это всего лишь миг. А для выпускников, для школы действительно это важное, долгожданное событие, когда есть возможность вспомнить те школьные годы, те воспоминания, которые были связаны со школой. Школа – это, наверное, дом, в который всегда хочется прийти. Вот я сегодня заходила и на пороге встретила свою классную руководительницу Веру Васильевну Даниловну. Мне было настолько приятно, я прям вот такие воспоминания тоже у меня сейчас нагрянули. Вот. И вот что хочется пожелать. Конечно же, дорогие ребята, цените своих учителей, цените все годы, проведенные в школе, ведь в школе закладывается основа, на которой вы будете строить потом свою собственную жизнь. Уважаемые учителя, низкий вам поклон за ваш труд. Юбилей школы – событие, окруженное массой традиций. Например, перед торжественной частью выпускники 2020 года танцуют вальс. Однако кульминационный момент – вручение грамот, благодарностей и подарков. Администрация Петушинского района вручила школе-юбиляру сертификат на покупку музыкального оборудования. Также почетными грамотами за модернизацию образовательного процесса и любовь к детям наградили директора школы Штанько Марину Владимировну. За добросовестный труд и воспитание подрастающего поколения были награждены и другие члены педагогического коллектива школы от Совета народных депутатов и администрации города. Действительно, воспоминания нахлынули, особенно мы, поколение постарше. Помним свои школы, помним своих учителей и первых учителей. У меня была Зоя Николаевна Волченкова. Всегда вспоминаю добрым словом, как она принимала меня в первый класс. Моего классного руководителя, которого выпускал из школы, Брыхин Андрей Федорович, которые вложили в нас то доброе, светлое, которое у них все было. Наставили нас и настроили на тот жизненный путь, по которому мы сейчас идем. И очень важно, чтобы эта память всегда оставалась, и очень важно, чтобы мы в силу своих возможностей помогали нашим школам, вообще образовательным учреждениям, для того, чтобы они развивались, были лучше и давали те возможности ученикам, которые учатся в настоящее время. С течением времени многое изменилось, но ученики школы и сейчас традиционно занимают призовые места в военно-патриотической игре «Зорница», предметных олимпиадах и научно-практических конференциях, поступают в престижные высшие учебные заведения. А глава городской администрации Владимир Проскурин на юбилее вспомнил о том, как строилась Третья Костеревская и формировался педагогический коллектив. Все равно здесь присутствует и характеризует какая-то атмосфера, добрая атмосфера, аура. И здесь, наверное, как уже было сказано выше, как-то все по-домашнему, уютно. Но эту школу всегда отличали крепкие знания, которые давались ученикам. И, наверное, не случайно из стен этой школы вышли многие, которые получили высшее образование и связали свою жизнь с вооруженными силами СССР, Российской Федерации. Много учеников, которые закончили технические вузы, гуманитарные вузы. Были на празднике и выпускники. Алексей Шелухин, капитан школьной команды КВН, выпустился из Третьей Костеревской в 2018 году. Сейчас с теплом вспоминает школьные годы и благодарен учителям за то, что помогали ему участвовать в олимпиадах и конкурсах. Школа – это место, где было хорошо всегда, тепло, всегда принимали хорошо. И сейчас тоже проходишь, и ностальгия какая-то. Вот, приезжаешь на выходные, хочется тоже зайти сюда. А Мария Деревянкина и Диана Холкина возвращаются в школу каждый февраль. В их классе были только военные, и выпускников запомнили как самый дружный коллектив. 37 лет прошло со дня окончания нами школы. Но не зря мы говорили сегодня о нашем первом директоре Ковтуне Людмиле Михайловне, потому что, знаете, директор школы – это не просто директор, это душа всего коллектива, потому что директор задает тон, задает направление развития вот этого учебного заведения. Мы никогда не чувствовали, что к нам педагоги относятся просто как к ученикам. Мы были заняты всегда.
Мы занимались неклассной работой, мы принимали участие во всех олимпиадах, зорницах. Это помимо того, что культурных мероприятий было огромное множество, мы были всегда заняты. 45 лет – это точка роста, промежуточный этап, ведь впереди множество новых открытий, достижений и ярких побед, пытливых и любознательных учеников, выпускников, которые еще не раз прославят свою малую родину. 45 лет – это только начало. Александр Милованов, Наталья Гусева, Андрей Изнер, Владислав Лещук, телевидение Петушинского района.